покажи, как надо опускаться. Те, кто купается. Да, лицом ко мне, далеко от спиной камеры к не лесу. отплываем. Спускаемся только лицом к капитану. Встань, на трапик покажи. Вот так вот. Держать за перила и спускаемся по ступенькам. Ну, мужчины могут прыгнуть, если кто уверен в себе, далеко не отплывать. Кто собирается прыгать, перила никто не прыгает. Или отсюда спускаемся, или где покрасить. Ага. Да. Я боюсь. Не бойтесь. Аккуратненько спуститесь. Вы можете даже не просто зайдите, постойте на трапик, там внизу площадку удобно. Валя, покажи. Пока привыкните, я Главное не торопиться, не бояться, не суетиться. держитесь за друга. Отправили?